Да? Как хотите. Что угодно. Погодная тема сегодня. Идет запись. Еще недавно бушевала вьюга и заметала улицы зима, но звонко пели, разбудив округу, всем нашептал, что близится весна. Она недалеко, не за горами, и с каждым днем становится светлей, и скоро мы ее увидим сами, от этого на сердце веселей. И словно после спячки пробудившись, пригорка в речку побежит ручей, в полях растает снег, и, возвратившись, усеет землю полчища грачей. А на поляне расцветет подснежник, лиловой краской оживляя лес. Медведь топтун полезет сквозь полежник, и птичий хор зарьется до небес. А небо станет нежно, ярко-синим. И вот уже в один из чудных дней услышим клёкот пролетавших мимо над головой спешащих журавлей. И нежность под заветными лучами, покров зеленый вывесит весна. И вот тогда уже поверим сами, она вокруг, она уже пришла. Интересное стихотворение получилось. Мне попалось слово «безмерно опьяненный». Я написал стихотворение на весеннюю тему, называется. Весенним воздухом безмерно опьяненный брожу по улицам, все изменения замечая. Куда ни бросишь взгляд, бежит ручей рожденный, снег тает на глазах, свой цвет теряя. А солнце слепит, словно и не спало, зимой, укрывшись тучами безмерно, очистив небосвод, вновь засияло лучами землю, согревая нежно. Весна в свои права ступает властно, отныне не дает зиме покоя, и звук капели подтверждает громогласно, пришла пора, отныне ее воля. А зимней неги сколыхнутся русла, в листву набухнув почки превратятся, дремавшие в душе доселе чувства наружу будут неизменно рваться. Спасибо.